Дорогие друзья, немножко волнительно мне выступать сегодня с этой лекцией, с этой темой, поскольку тема очень важная, очень яркая, очень трагичная, в преддверии большого праздника, Дня Победы. И, конечно же, мне сегодня хотелось бы поделиться своими мыслями. Больше даже это будет не собственно лекция в таком классическом виде, это будет, скорее всего, просто, можно воспринять как размышление на тему. То есть, что есть для нас Муса Джалиль, кто есть для нас Муса Джалиль, кто есть джалильцы, которые были казнены в 1944 году. Те вещи, которые меня волнуют, над которыми я думаю в последнее время, те вещи, которые, я думаю, для нас всех очень важны. И вот мне хотелось бы именно поделиться своими мыслями, не просто рассказать, вот так было в тот день, вот так было в тот день, вот так было в этом году. И сначала я хотел бы о двух вещах сказать, которые действительно, я думаю, для нас, для всех, и для татарской общественности, и для науки очень важны. Сегодня, к сожалению, у нас практически нет тех людей, исследователей, которые изучают в полной мере Мусу Джалиля и его группу именно. Именно вот этот сюжет. Джалиль, Курмаш и другие. В свое время этот высокий и почетный титул Джалиловедов носили наши выдающиеся исследователи, выдающиеся писатели. Гази Кашаф, Рафаэль Мустафин, Роберт Бекмухаметов, Ханафи Бадыри, в какой-то степени Шахинур Мустафин. Те люди, которые уже ушли, к сожалению. И вот сегодня у нас образовалась лакуна. Я думаю, что мы можем говорить, что творчество Джалиля изучается, но так, чтобы вот именно комплексно изучать подвиг Джалиля и его соратников, к сожалению, сейчас целенаправленных таких исследователей нет. Это, конечно, тревожно, потому что тема важная, и эту тему надо изучать. Ее забывать нельзя, мы не имеем права. Второй момент, который меня беспокоит, и очень я хотел бы его упомянуть сегодня, то, что некоторое время назад были весьма активные попытки ревизии, пересмотра подвига Мусы Джалиля и деятельности его группы. Были попытки, принизить, очернить. Были попытки, даже дезавуировать, можно сказать, да, что вообще ничего такого не было, что никакого подвига вообще нет, что Муса Джалиль там был чуть не лучшим другом Гитлера. Там, вы, если помните, была пьеса одного нашего литератора, который чуть не представил его таким придворным поэтом Гитлера. И что у него была и квартира, подаренная Гитлером, что он ему цветы посылал на день рождения и так далее, так далее, так далее. Ну и мне приходилось буквально несколько лет назад даже читать сценарии московских авторов, в которых Муса Джалиль представлен неким Джеймсом Бондом. То есть целый сценарий представили нам, сюда прислали на рецензию, и там Джалиль чем только не занимается. И драки с Розенбергом на развалинах какого-то костела, и какие-то там стрельбы, подрывы эшелонов и так далее, и так далее. И, оказывается, судя по этому сценарию, был Джалиль отправлен нашей разведкой в Германию для того, чтобы золото нацистской партии вывести в Советский Союз. Представляете? Вот сюжет был. Это был такой сценарий. Конечно, такие сценарии, я понимаю, что для автора, возможно, это было интересно и важно, и для престижа, для своего какого-то, но такие вещи с такими персоналиями, как Муса Джалиль, делать, конечно же, нельзя. И это вот тревожно, что мы вот начинаем как-то так весьма легкомысленно относиться к некоторым важным сюжетам нашей истории, к нашим важным личностям, и вот так мы можем представить себе этих персонажей. И поэтому мне хотелось бы сегодня немножко, так сказать, обрисовать тот самый фон, на котором возникала вот эта вот вся ситуация, при которой стала возможна деятельность группы Джалиля Курмаша. И прежде всего я хотел бы сейчас остановиться на тех событиях, которые развернулись с начала войны Германии против Советского Союза.
это было связано с созданием восточных легионов. Все вы знаете, слышали, наверное, что такое легионы дель Урал. Вот. Так вот, ну, я хотел бы для тех, кто, может быть, не совсем картину всю это представляет, рассказать, вот чтобы вот лучше понять, что такое Муса Джалиль и что они сделали для татарского народа, и для Советского Союза, и для победы в Великой Отечественной войне. Мы должны с вами весь этот исторический фон представить. Вот это связано с созданием восточных легионов в составе вермахта. Дело в том, что немцы перед началом войны не предполагали использование никаких других народов на своей стороне. Был четкий закон, не то что закон, а была четкая установка, что никаким другим народам, кроме немцев, оружие носить не полагается. Нельзя, никому нельзя давать оружие в руки. И был такой резон, была такая логика, оно рано или поздно будет повернуто против нас. То есть там никому, только немцы имеют право носить оружие. И вдруг оказывается, что вот в 1942 году создаются восточные легионы. Вот здесь они представлены, какие были созданы, когда были созданы. Они были созданы из бывших советских военнопленных на территории Польши, или как называли немцев, генерал-губернаторство. Вот. Почему так получилось? Почему немцы вдруг изменили свои установки? То есть почему они вдруг решили привлечь к себе на службу представителей других, как они считали по их теории, неполноценных народов? А это было вынужденной во многом мерой. Это была очень циничная авантюра, безусловно, потому что немцы это сделали только ради того, чтобы, как они сами писали в документах, мне такие документы приходилось читать, чтобы сберечь немецкую кровь. Понимаете? Это была просто вынужденная мера. Там некоторые факторы можно упомянуть, то, что было очень много военнопленных в руках у немцев, с ними надо было что-то делать. Была позиция некоторых эмигрантов из зарубежных стран, которые уговаривали немецкое руководство привлечь на свою сторону хотя бы тюрко-мусульманские народы. В конце концов, так оно и оказалось. Немцы попытались использовать тюркский фактор и мусульманский фактор в своих интересах. Тюркские народы и мусульманские народы Советского Союза привлекали их как своего рода колониальные, порабощенные народы. И что они якобы, в изложении некоторых немецких теоретиков, были потенциальными союзниками. Они были готовы будто бы подняться на борьбу против колонизаторов, то есть против русских и против Советского Союза. Понимаете, вот такая была установка. То есть теоретическая база была подведена, в конце концов, была уже с конца фактически лета 1941 года проводилась специальная работа в лагерях военнопленных по выявлению этих людей. Вот. Но это целая процедура, я уж на этом слишком долго останавливаться не буду. И в конце концов, вот на протяжении 1942 и 1943 годов вот эта вся эта авантюра и развернулась. Были созданы 6 легионов. Ну, сначала их было создано 4, сначала вот туркестанский, кавказско-мусульманский, армянский и грузинский. Волго-татарский легион был самым последним создан, а потом кавказско-мусульманский разделили на 2 легиона, северокавказский и азербайджанский. Вот теперь давайте посмотрим дальше, следующий. Вот как это все примерно выглядело. Сколько их было всего создано. Вот это вот первая волна осень 1942 года, потом весна 1943, осень 1943 и всего. Вот туркестанских было 14 батальонов создано, азербайджанских 8, и, соответственно, татарских было создано 7 батальонов. Каждый батальон это примерно 900 человек. Вот. Все они были расположены на территории Польши, были определены соответствующие правила. И вот представьте себе, в составе вермахта создаются военные соединения из представителей народов Советского Союза. И вот этот план, он очень коварный, очень опасный и очень противоречивый. И надо каким-то образом на это реагировать. И вот именно вот я хотел бы, чтобы вы это поняли, что, скажем, подпольная группа Джалиля Курмаша, она была ведь фактически направлена против этой авантюры. Она была направлена против вот этих всех попыток немцев привлечь на свою сторону представителей народов Советского Союза, восточных народов Советского Союза. Так, давай следующий. Вот как выглядел наш, можно сказать, да? Волго-татарский легион из представителей наших народов Поволжья и Приуралья. Вот. Их было создано всего 7 батальонов. Вот я здесь очень коротко представил, где, как они были расположены и так далее. Командовал этим Волго-татарским легионом майор Оскар фон Зеккендорф. Он был расположен, командование его было расположено в городе Едлино, в Польше. И вот 825-й батальон, самый известный, первый батальон, созданный в составе этого
Волго-Татарского легиона Идель-Урал, он был в феврале 1943 года отправлен в район Витебска на борьбу с белорусскими партизанами. И 23 февраля, в ночь на 23 февраля, он поднял восстание, там уже было это все подготовлено, и почти все легионеры, очень большой, по крайней мере, очень большой их процент, перешел на сторону белорусских партизан. Это для немцев оказалось совершенно неожиданным сюрпризом. И в конце концов, потом в немецких следственных документах было отмечено, что некоторые интеллигентные татары повлияли на это, на то, что эти татары перешли на сторону белорусских партизан. Понимаете? Это настоящий подвиг, то, что люди эти работали в самом составе легиона, провели эту работу, и было организовано это восстание, понимаете? Это настоящий подвиг. Об этом уже много написано, есть и книги, и генерала Гореева есть книга, и есть отдельный сборник, который называется «Крах операции Кугельблиц». Вы можете это посмотреть, найти эти вещи, почитать, и в интернете довольно много. Восстание 825-го батальона. И посмотрите, и после этого ни один из татарских батальонов не был направлен близко к Восточному фронту. Вот. 826-й был в районе города Бреда в Роттердаме, нес службу. 827-й на Западной Украине, потом во Франции. 828-й в Западной Украине, после того, как там много было перебежчиков к партизанам, опять уже в Западную Пруссию. 829-й Западная Украина, а в августе 1944 года вообще был распущен из-за ненадежности. 830-й создан в октябре-ноябре 1943 Украина, Западная Украина, Польша, а потом был превращен в строительно-саперный батальон. 831-й охранной службы на территории Польши. То есть их уже в зоне боевых действий не допускали. Почему? А потому что первый батальон уже показал свою ненадежность, понимаете? И самое интересное, кстати говоря, здесь я хотел бы еще упомянуть, что еще в декабре 1942 года, то есть когда только начинали создаваться эти батальоны, в декабре 1942 года в Волго-Татарском легионе была выявлена подпольная коммунистическая группа. Немецкие документы об этом свидетельствуют. Неизвестно кто, имена не приводятся. Я эти материалы видел сам. И эта группа была вскрыта, и ее участники были осуждены. Вот, к сожалению, нет никаких пока документов, источников об этой группе. Возможно, это был предвестник или предшественник той группы, которая была создана впоследствии. Немецкая авантюра по созданию военных соединений из военнопленных, из представителей народов Советского Союза, она оказалась крахом. И во многом этому способствовала работа группы подпольщиков, которые тут трудно сказать, это были специально посланные люди. Понимаете, у нас есть такие предположения, есть такие, и наши историки тоже писали об этом, что некоторые из участников группы Джалиль Курмаша были специально обучены, специально посланы в состав этих восточных легионов, чтобы они их разложили изнутри. Может быть, вполне. Может быть, это возникло спонтанно, когда эти люди, как бы понимая, что они могут это сделать, они пошли как будто на сделку с немцами, пошли на сотрудничество с немцами и начали уже эту работу организованно проводить уже по собственной инициативе. Может быть и такой вариант, понимаете? Но здесь я еще хочу подчеркнуть, вот было создано, я вам сказал, 6 легионов. Ни в одном другом легионе таких групп не было. Только в Волго-Татарском легионе, и мы можем по-настоящему этим гордиться, только в Татарском легионе была группа подпольщиков, которая эту работу проводила по разложению, по срыву всех этих попыток немцев привлечь эти народы на свою сторону. Ну, как вы знаете, эта группа была вскрыта. Вы знаете, что подпольщики проводили достаточно осторожную работу. Я здесь во все эти детали не углубляюсь. И листовки, и специальная, значит, работа, и разговоры. И было постепенно подготовлено восстание, которое должно было состояться в августе 1943 года. Но вы знаете, опять-таки, что в силу того, что среди подпольщиков оказался предатель, группа наших подпольщиков, она была арестована. И вот здесь я хочу специально заострить ваше внимание на приговоре. Ну, это достаточно известный документ, я думаю, у вас копии тоже ведь есть, да? Вот. Но вот смотрите, вот здесь перечислено 11 человек. Решение имперского суда 12 февраля 1944 года. Это
это обвинение, это приговор. Обвиняются они прежде всего в бегстве, в дезертирстве, в способствовании врагу и в военном преступлении. Практически все приговорены к смертной казни именно с такой формулировкой. Но здесь она еще более усилена, обратите внимание. Способствование врагу, разложение вермахта, обратите внимание на формулировку, военное преступление и ослабление военной мощи Германии. Понимаете? Это очень серьезное военное преступление. То есть немцы официально признают, что эти люди совершили против Германии такое серьезное преступление. Разложение военной мощи, разложение вермахта – это очень важное, очень строгое, очень такое преступление с точки зрения немецкой стороны в то время. И вот теперь я хотел бы еще остановиться на этих документах, которые я в свое время тоже передал в музей. Вот эти копии этих документов. Я могу гордиться тем, что я эти документы нашел в архиве Министерства иностранных дел Германии. Сейчас немножко я расскажу об этих документах, которые как раз показывают, насколько опасная была эта группа для немецкой стороны. Понимаете? В свое время, когда я отправлялся в Германию, это было достаточно давно, и ездил, был в архивах, у меня была мечта, что я найду какие-то новые документы, посвященные именно Мусе Джалилю. У меня была такая мечта. Таких документов я не находил и никак не нашел. Хотя занимался очень усердно во многих архивах, надеялся, что там в фондах, допустим, Восточного министерства, Министерства Розенберга найдутся какие-то, но там лакуны, очень много документов не сохранилось, и поэтому, к сожалению, я таких документов не нашел. Ну вот, 2 года назад в архиве Министерства иностранных дел мне удалось найти вот эти 4 документа, которые действительно фактически являются исполнением моей мечты, да? Вот, так вот, это очень интересные документы, которые показывают, насколько, вот они как бы подтверждают ту формулировку, которая определена в этом приговоре. Понимаете? Здесь, я вам сейчас очень коротко все это расскажу. 20 мая 1944 года. 20 мая 1944 года. И Министерство иностранных дел направляет запрос в Восточное министерство Розенберга с такой информацией, что вот у нас есть сведения, что та группа татарских легионеров, военнопленных, которая была осуждена имперским судом к смертной казни, и что один из них по имени Ахмед Симаев, известный вам всем один из участников группы Джалиля Курмаша, который работал на пропагандистской немецкой станции Винета, он использовал этот момент тоже для того, чтобы распространять листовки, чтобы получать материалы Совинформбюро и так далее, и так далее. Кстати, про Ахмед Симаева как раз говорят, что он был кадровым разведчиком, специально посланным в тыл к немцам, чтобы работать на как раз разложении этого легиона. Так вот, Ахмед Симаев, якобы после того, как их всех осудили на смертную казнь, написал письмо великому муфтию иерусалимскому Амину эль-Хусейни. Амин эль-Хусейни тоже достаточно любопытная, противоречивая фигура, который в годы войны был в Германии. Но это был один из важных мусульманских, так можно сказать, чиновников, который близок был к нацистскому режиму. Так вот, Амин аль-Хусейни, великий муфтий палестинский, послал запрос в свою сторону, нельзя ли каким-то образом смягчить этот приговор. И он отправил запрос в Министерство иностранных дел. Теперь Министерство иностранных дел отправляет письмо, вот я здесь эти документы все выложил вместе, да? 24 июня 1944 года. Министерство иностранных дел получает письмо от Восточного министерства, в котором говорится, что Ахмед Симаев один из главных зачинщиков подпольной группы, которая занималась разложением вермахта среди татар. Понимаете, вот эта фраза. Ведь этот документ не на какую-то публику, это документы секретные. Они не для того, чтобы где-то там кого-то обелить, кого-то, скажем, там показать другого цвета, да? Эти документы, это секретная переписка между несколькими немецкими инстанциями, там еще присоединится потом высшее командование вермахта. Это документы как бы служебные, то есть в них нет
в данном случае фальшивых характеристик. А характеристика точно, смотрите. Ахмед Симаев один из главных зачинщиков подпольной группы, которая занималась разложением вермахта и татар. И что они, значит, занимались подстрекательством легионеров к дезертирству и так далее. Что здесь, если мы проявим мягкость и пощадим их, то это будет не понято оставшимися еще на службе легионерами, понимаете? И так далее. И среди легионеров будут распространяться слухи, что немецкая сторона на такие преступления, на такие серьезные преступления реагирует очень мягко и так далее. И поэтому представитель Восточного министерства, известный ученый профессор фон Менде, так и написал, что наше министерство выражает серьезные сомнения против смягчения этого приговора. То есть министерство не поддержало эту даже осторожную идею о смягчении смертного приговора. Ну, здесь примерно такой же запрос сделало высшее командование вермахта, что вот эта группа решением от 12 февраля была из-за помощи врагу приговорена к смертной казни. И написано, что возможно, что мы еще будем говорить о смягчении приговора. И здесь еще в конце представитель вермахта пишет, что это дело в коротком времени будет представлено фюреру на его усмотрение. Понимаете? И в конце концов точка была поставлена 4 июля 1944 года. Вы знаете, там очень скоро будет покушение на Гитлера, и там ситуация совсем все изменится. А пока здесь точка была поставлена, и представитель Восточного министерства от имени Розенберга, Альфреда Розенберга, пишет, что мы против смягчения приговора, да, тут Гнаденгзух, смягчения приговора в случае этой татарской группы, и мы просим воздержаться от подобного шага. То есть Восточное министерство Розенберга четко и ясно сказало, что эти люди для Германии являются преступниками, военными преступниками и совершили действительно серьезные преступления против Германии. Поэтому мы этих людей пощадить не можем, поскольку это будет дурно воспринято остальными, понимаете? Джалильцы, курмашцы, их лучше так уж называть, правильно, да? Группа Джалиля Курмаша, они были казнены в тюрьме Плёцензе 25 августа 1944 года. Вот так она выглядела когда-то, эта тюрьма. Вот это, значит, основное ее здание. Здесь как раз то место, где располагалась гильотина. Вот это здание, оно было тут. И сейчас вот там осталось практически почти ничего не осталось. Я специально это показываю, потому что тюрьма Плёцензе, она была фактически предназначена для особо опасных преступников. И поэтому группу Джалиля и Курмаша казнили вот здесь, в этом небольшом флигеле. Это было оставлено специально только для того, чтобы как мемориал, так и написано, в честь жертв национал-социалистского террора. Значит, вот здесь была расположена гильотина. Так вот, я год назад там был. Утром приехал туда. И я был там один, там вообще никого не было. Это достаточно пустынное место, такой небольшой такой, как скажем так, индустриальный район Берлина. Я туда пришел, оно открыто постоянно. Зашел сюда, здесь прошелся, зашел именно в эти двери, там, где стояла гильотина. Знаете, какое там ощущение жуткое? Это невероятно, это просто какая-то дрожь внутренняя. Там столько людей, сколько жизней там оборвалось, понимаете? И это действительно стоит каждому человеку такие вещи видеть, слышать, чувствовать, понимаете, прикоснуться к истории. Вот у меня было действительно ощущение, какое-то очень буквально мистическое ощущение, когда я там был. Вот этот зал, где была гильотина, оттуда убрали. Значит, здесь вот она посередине стояла, вот здесь казнили наших подпольщиков. Так? Сейчас это, конечно, мемориал. Так вот, я на что хочу здесь больше всего обратить внимание. Все эти материалы вы можете найти, увидеть и так далее, фотографии. В Плёцензе за 12 лет было казнено 2883 человека. Из них граждан СССР 25, из них татар 11. Я обращаю ваше внимание, как казнили наших подпольщиков. Их казнили
отсечением головы. Их казнили на гильотине. Дело в том, что Гитлер возродил по своей собственной инициативе эту идею казни на гильотине, как только пришел к власти. И уже в 1933 году было 20 гильотин заказано для исполнения казни противников режима из золингенской качественной стали. И вот, смотрите, подпольщиков наших татарских казнили отсечением головы, как самых опасных политических и военных преступников. Не каким-то банальным способом. Понимаете? Я хочу это подчеркнуть, что как это не трагично, как это не кощунственно звучит, понимаете? Даже то, что наших подпольщиков